Олег Васильевич Волков. Человек уникальной судьбы. Политзаключенный, русский писатель. Автор книги «Погружение во тьму». Он родился в 1900 году в дворянской семье. Его отец – директор правления русско-балтийского завода, а мать – внучка знаменитого адмирала Лазарева. В 1917-м потомок адмирала поступил в кавалерийское училище, а через год юнкер Волков в составе добровольческого конного отряда пытался спасти из заключения государя Николая и его семью. Это было время, когда брат пошел на брата, когда многие русские люди вынуждены были покинуть родину. Олег остался в России, выручило знание иностранных языков. Он нашел работу в греческом посольстве в Москве. Его арестовали в 1928-м, и даже повода для ареста вроде бы не было. Переводчику греческого посольства сотрудники ГПУ сначала предложили сотрудничать, стать осведомителем. Важный момент – его пока ни в чем не обвиняли. Мне коротко очень предложили то, что вы будете нашим информатором, осведомителем. Я категорически отказался, и мне сказал следователь: ну теперь, раз вы отказались, мы вас сгноим в лагерях. А я сказал: ничего вы со мной не сделаете. Вот мне пришлось расстаться со своим вольным житьем на довольно долгий срок. Были очень интересные документы. Греческий посол, когда Олега арестовали, а его арестовали, когда он работал в греческом посольстве, он писал письмо своему правительству: не можете ли вы заступиться за этого молодого человека? Его арестовали в феврале 28-го года. Пока он ждал приговора, все, значит, дали ему 3 года. Над просторами России, с ее церквами и колокольнями, из века в век напоминавшими сиянием крестов и голосами колоколов о высоких духовных истинах, будившими в самых заскорузлых сердцах голос совести, свирепо и беспощадно разыгрывались ветры, разносившие семена жестокости, отвращавшие от духовных исканий и требовавшие отречения от христианской морали, от отцов своих и традиций. Проповедовались классовая ненависть и непреклонность, поощрялись донос и предательство, высмеивались добренькие, были поставлены вне закона терпимость к чужим мнениям, человеческое сочувствие и мягкосердечие. Началось погружение в пучину бездуховности, подтачивание и разрушение нравственных устоев общества. Их должны были заменить нормы и законы классовой борьбы, открывавшие путь человеконенавистническим теориям, породившим фашизм. Олег Волков. Погружение во тьму. Первое сиденье у Олега было, просто легкое, как он говорил. Там еще не притесняли священников. Там не было такого ужаса. Жили в кельях, тесновато все. Но они еще были, что-то от прежних Соловков осталось. Проводить меня пришел вятский епископ Виктор. Ты, сынок, вот тут с год потолкался, повидал все, в храме бок о бок с нами стоял и должен все это сердцем запомнить. Понять, почему сюда власти священников да монахов согнали. Отчего это мир на них ополчился. Да не люба ему правда Господня стала. Вот дело в чем. Светлый лик Христовой Церкви – помеха.
с нею темные да злые дела не способна делать. Вот ты, сынок, об этом свете, об этой правде, что затаптывают, почаще вспоминай, чтобы самому от нее не отстать. Поглядывай в нашу сторону, в полуночный край небушка. Не забывай, что тут хоть туго да жутко, а духу легко. Ведь верно? Именно тогда я полнее всего ощутил и уразумел значение веры. За нее и пострадать можно. С таким напутствием и благословением Волков благополучно прошел все этапы. 1929 год. Ссылка в Тульскую область. 1931. Арест и 5 лет по обвинению в контрреволюционной агитации. Снова Соловки. В 1936 году ссылка в Архангельск. Там же арест, новый приговор, этап Вухт-Печь-Лак. Волков вспоминал: нужда, беды, общие приметы лагпункта в Усть-Выми смешались с обликом других зон и городков, составлявших систему ухтинских лагерей. Чистокол с приземистыми вышками дрянной постройки. Грязь, клопы и особая скудость условий. Черпак баланды выливай хоть в шапку, если нет своей посуды. Едва привели и пересчитали, уже начинают выкликать на внутренний этап. ГУЛАГ взял подряд на строительство железной дороги и поклялся любимому вождю сдать ее досрочно. А потому дух из зэков вон. Пусть вкалывают. Когда мы ездили с ним и на Соловки, и это все невольно нас обступало, он говорил: вот там моя келья, вот тут расстреляли Асаргина. Он не любил говорить о своих страданиях. Обычно спрашивали, вот не любил. Олега спросили, что для вас подвиг. Он сказал, что подвиг – это когда неизвестный батюшка служил в ночном Соловецком лесу, а за это полагался расстрел. Понимаете? Вот. И оповещал людей, которым верили. Тоже человек, который рисковал многим. Вот он оповещал: сегодня ночью там будет служба. И вот они стекались, верующие. Но что было главным? Ради чего это все и где справедливость? И в чем смысл этих страданий? Эту тайну будущему писателю раскрыл однажды репрессированный священник. «Думаю, настало время, — говорил отец Михаил, — когда русской православной церкви нужны исповедники. Через них она очистится и прославится. В этом промысел Божий. Ниспосланное испытание укрепит веру. Слабые и малодушные отпадут. Зато те, кто останется, будут ее опорой, какой были мученики первых веков». Вот и вы, петербургский маловер, поприсутствуйте на здешних богослужениях и сердцем примите веру. Она тут, в самом воздухе, а с ней так легко и не страшно. А выдающийся иерарх Русской Православной Церкви, владыка Иларион Троицкий, в то страшное время, когда многие люди теряли веру и отрекались от Бога, сказал очень важные пророческие слова. «Надо верить, что Церковь устоит. Без этой веры жить нельзя. Пусть сохранятся хоть крошечные, еле светящиеся огоньки. Когда-нибудь от них все пойдет вновь». Без Христа люди пожрут друг друга. Но чем ночь темней, тем ярче звезды. Обычно в заключении вот выживала, простите, это звучит так, белая кость. Почему? Это воспитание. Это воспитание.
Несмотря ни на что, ты должен хоть пальцем, но почистить зубы. Ты не должен ругаться матом, потому что мат – это проклятие. Вы знаете, что мат по-болгарски, по-моему, проклятие? Ты должен держаться. В 1955 году Волкова реабилитировали, и он смог, наконец, вернуться в Москву. Позади почти 30 лет неволи. Казалось бы, что жизнь почти прожита, и впереди уже ничего хорошего быть не может. Но нет. Как сказал еще в первом веке апостол Павел, верующему все возможно. И Олег Васильевич Волков это доказал. Он напишет немало замечательных произведений, сделает много добрых дел и проживет еще почти полвека. А главное, встретит свою любовь. Он мне подарил Евангелие. Вот Евангелие. Я поняла, что это вот как откровение было Евангелие. И, в общем, я считаю, что Господь Бог меня вот за ухо привел к вере. Именно за ухо взял и привел. Вера, она как-то тебя в дурных чувствах вот отрубает. Ты не завидуешь. Ты жалеешь больше людей. Ты как-то счастливее. О, блажен, кто верует. В 1936 году в Архангельской ссылке епископ Лука Войно-Ясенецкий, врач, который помог тысячам неизлечимо больных людей, сказал Олегу Васильевичу такие простые слова. «Запоминайте, свидетелем будете». Этим свидетельством стала автобиографическая книга Волкова «Погружение во тьму». Свидетельство духовного подвига простых русских людей и священников Русской Православной Церкви.